Решил оплатить давно задуманное и побывать на выставке в Польше. Пластпул 21-24 мая э, этого года. Ну, за саму выставку можно почитать на сайте. TargetKillSpell. Самое интересное, как туда еще э, добраться. Понятно, попустим дорогу, ЖД, проезд и все такое. Здесь самое интересное, с чем я столкнулся, это что на сайте написано билет разовый стоит 30 злотых и здесь его можно приобрести билет в правом от углу написано что можно приобрести билет когда начинаешь приобретать билет то он просит естественно зарегистрироваться на сайте ввести код приглашения и тут начинается вопрос какого приглашения Оказывается, для того, чтобы посетить э, сто, по стоимости в 30 злотых за один день, необходимо иметь приглашение. И для обычных э, посетителей, которые не зарегистрировали билеты в кассах, стоят 80 злотых или 200 э, злотых. Звучайный квиток на все дни выставки для ведущих можно придбать за 200 злотых. 80 злотых за... Э, единоразовое посещение за один день, либо 200 злотых за 4 дня выставки. Как получить это приглашение? Для того, чтобы получить код приглашения, мне пришлось найти представителя в Украине через этот же сайт контакты, дозвониться и попросить зарегистрировать наше предприятие на, для участия в этой выставке. И только после этого можно будет приобрести билет за 30 злотых, как обычному посетителю. Что ж, посмотрим, что будет за выставка и какие будут мероприятия. Таргет Кэрл Центр, Польша, 21 -я мая 2024 года. Выставка Пласт Пул 2024. Площадь выставки составляет несколько тысяч квадратных метров. Посмотрим, что там внутри. На выставке должны быть представлены представители таких стран, как Германия, Китай, Польша, Англия, другие страны Европы. И Будем с ними знакомиться и общаться. Идем регистрироваться. Процесс регистрации тоже достаточно интересный. пласт. Роботизированная рука подает на конвейер уже готовая. Ну и соответственно сам термопласт. Супермашина. Блин. Интересно, что она производит. И есть ли к ней очередь за производимым изделием что удивляет на данный момент, помимо оборудования, которое я вижу, так это очередя возле термопластов за какими-то изделиями, которые делаются. Неубиваемая дробилка. Вот такие вот ножи. Ну, Но даже не помещается в экран. Чужой, который собран из разных частей ищем экструдеры. Тут такой аппаратик предлагает какие-то листовки запрошения раздае. Не совсем понятна механика действия, она вряд ли это экструзия. экструзионный агрегат. Очередя как были, вот пластиковые бокалы. А, самые большие очереди за пивными пластиковыми бокалами. день искали и находим на квадрате Е52 украинскую компанию Алком, с представителем которой мы и общались. В общем, искали компанию на квадрате С19, зашли украинскую компанию. украинскую компанию, да, зашли с квадрата С12, смотрим, что С19 находится между С21 и С18. Да, С18. А дальше идет квадрат С21. Но все еще непонятно, потому что вот таких вот пометочек мало. Не во всех местах. Заметили интересную дробилку издалека. Пойдем посмотрим поближе. Размеры, конечно, внушают ее. Сколько тут? Ну, метра 6, наверное. Метров 6 высотой. Двигатель ближе даже, это далеко не 55, это 100 с чем-то киловатт. Эксклюзионные машины китайского производства. Чаще всего со старшим поколением людей не приходилось прибегать к помощи переводчика, так как они общались на русском, все еще популярном в бизнесе языке. Возможно, это тестовый вариант рабочий. Это для анализа. Давай спросим. Это спроси, это гранулятор или это для анализа? По-русски мы будем говорить. А, по-русски. Это маленькие экструдер, экструзии. Для PVC диваны. Без карты выставки было трудно сориентироваться на месте. Холл D. Это вот туда Д. А, туда Д, мы в холле Б. Пылесосы. Это пылесосы. Пылесосы? Да, какие-то большие, индустри индустриальные. Это эксклюзивная машина производства мусорных пакетов. Похоже, работает. Интересная форма подачи материала, с которым работают. Это литники, которые образуются в процессе работы грануляторов. Можно задать смотри конкретный размер. Да. 3D, 3D принтер. Да, 3D принтер угу. обычный. Я думаю, что он более инженерный такой, угу. если принтер какой э. Нашли мы грануляторы. которые выглядят вот таким вот громадным образом. А Coltex, не помню, чья это фирма, чье производство, стоимость такого агрегата составляет 250 тысяч евро. Очень жалко, что он не работает. Холл Что же тут, что же тут? дурные машины. Вот еще экструзионные машины. Шредер. Даже не интересовались, сколько он стоит. Это польские представители компании Genix. большой гранулятор. Добрый. Короче говоря, это было коротко о выставке. И последующие видео, конечно же, расскажут про все наши приключения на выставке Пласт Пол от момента регистрации и до последнего дня нашего визита впечатления от увиденного получены, удовольствие от выставки, от контактов, от общения есть. Возможно, в видео отражено не все, что вам, вам было бы интересно. Хотелось бы узнать ваше мнение в комментариях. Пишите, что какое оборудование вам больше интересно из полимерной отрасли что вообще в целом интересен такой формат э, передачи о проходящих мероприятиях на полимерном рынке для вас ну, надеюсь что так следующая выставка в этом году это в киеве пласт экспо планируем также и там побывать поэтому до встречи! Если вам понравилось данное видео, не забывайте подписаться, поставить лайк, а также колокольчик, чтобы не пропустить все последующие видео с более подробной информацией об этой и следующей выставке. Поддерживайте сброй Сыл Украины по ссылке в описании к данному видео, а также не забывайте донатить на развитие нового YouTube проекта сообщества Полимерщики. На сегодня это все.